Bonjour. Bonjour. Сейчас мы продолжаем общие правила практики. То есть Лагрим, на общих правилах практики мы остановились. Это, по-моему, мы закончили подношение, теперь исповедь, да? Donc aujourd'hui nous reprenons le Lamrim avec nous étions arrêtés aux règles de la pratique et nous nous étions arrêtés aux offrandes. Et maintenant nous allons passer à la confession. А вы последний абзац сделали, да? Последний абзац подношения. Да? Да? Я не помню. Хорошо. Да. Так, слово исповедь. Не знаю, как на французском, на русском исповедоваться, это слово все-таки носит очень сильный христианский характер, можно сказать. Французский тоже. Здесь можно еще, например, сказать что-то подобное просьбе о прощении, извинении, что ли. Здесь конкретно мы винимся, можно сказать. Alors, là, dans cette partie qui traite de la confession, alors je ne sais pas comment c'est en français, mais en russe, mais en français c'est la même chose en fait. Ça c'est la Matengon qui dit. Le mot confession, il a quand même il est quand même très lié à tout ce qui est chrétienté, c'est lié au christianisme. Alors que peut-être le sens de cette confession telle qu'elle est ici, c'est il y a aussi cette notion de supplier, le fait de supplier pour obtenir un pardon, le fait aussi cette notion d'excuse, le fait de s'excuser pour ce qu'on a commis, pour ce dont on est coupable. Как бы то ни было, это действие, с помощью которого мы пытаемся устранить дурную карму, накопленную нами дурную карму. Et en fait, qu'est-ce que c'est? C'est une action grâce à laquelle on essaie de se débarrasser des karmas négatifs que l'on a accumulés. И в данном тексте мы произносим слова «Я раскаиваюсь в каждом из этих злодеяний, которые были совершены мною посредством тела, речи, а также и ума, под властью страсти, гнева и глупости». Это 8-я строфа. Ici, nous sommes ici dans la 8e strophe de toujours la prière de Santa Pratra. Il est dit sous l'emprise de l'attachement, de l'aversion et de l'ignorance, physiquement, verbalement et mentalement, j'ai accompli des actes négatifs, je les confesse un à un. Здесь имеются в виду проступки, совершенные по причине 3 ядов. То есть 3 коренные клеши здесь перечислены. Это под властью страсти, гнева и глупости. На основе тела, речи и ума. То есть эти 3 двери перечисляются. И природа же этих действий в том, в том, что они совершаются лично.
или к ним побуждает других, или радуется, что их совершают другие. То есть, или, например, убийство мы совершаем сами лично, или заставляем посредством угроз, уговоров, может быть, платы, совершить убийство кого-то другого. Либо же, узнав о том, что кто-то совершил такое убийство, мы радуемся. Во всех трех случаях мы накапливаем карму убийства. Donc ici, on fait référence ici aux actions non vertueuses, aux manquements que l'on a commis à cause des trois poisons sur la base du corps et des autres portes. Et la nature de ces actions que l'on a commises, elle dépendra de qui en sera l'auteur. Est-ce que ces actions, ces manquements ont-ils été commis personnellement ou bien sous l'influence d'autres personnes? Ou bien encore, est-ce que l'on éprouve de la joie à l'idée que d'autres commettent ces manquements? Et là, Lama Tengon commente en disant, voilà, c'est sur la base des trois poisons, des trois kleshas qui sont commis sur la base des trois portes. Et en fait, la nature de ces actions, elle va dépendre de la manière qui va les commettre. Donc par exemple, si on prend le fait de tuer quelqu'un, un assassinat, donc ça peut être, on va le faire soi-même, ou bien on va utiliser quelqu'un, on va commanditer quelqu'un pour tuer quelqu'un. Donc on va le faire soit peut-être en ayant recours à des menaces, ou bien en suppliant la personne de tuer l'autre, ou bien encore en payant. Et puis peut-être encore une troisième possibilité est qu'en apprenant que quelqu'un a été assassiné, on éprouve de la joie. En tous les cas, dans ces trois actions, on accumule ce karma négatif qui est lié à l'action de tuer. Совокупность их всех указывает словосочетание, наверное, в каждом из этих. Если, то есть во всех этих злодеяниях, в каждом из этих злодеяний, которые были, в каждом из этих, которые, наверное. Если, помня об их пагубности, от всего сердца исповедоваться, как бы совершить вот это действие по очищению, извинению, как бы раскаиваясь в прежних и твердо обещая, то есть давая зарок о том, что в будущем мы никогда не будем совершать этого, не совершать будущих проступков, то прежние перестанут разрастаться, то есть они потеряют способность к росту. Например, в Лабремио Пагунке говорится, что приводится, например, того, что если убить вошь первого лунного числа, то к 15 числу эта карма, не будучи очищенной, может разрастись до размеров в своей совокупности, соответствующим убийству человека. Вошь. Ага, вши, да? Да. Угу. Одна только. Вот одну вошь, если убить первого числа, то к 15 числу, или если вошь убить на новолуние, то к полнолунию совокупность той разрушившейся кармы будет соответствовать эквиваленту, наверное, размеру или карму от убийства человека. И тут в переводе говорится, прервется путь к будущим, дословно получается, прервется желание совершать это в будущем. Пресечется это будущее. Мы
привычку совершать такие действия ослабляет, наверное. Ну, здесь отша разрастется, если ничего не делать. Если Да? не Если не очищать, очищать, тогда разрастется. если не очистить в тот же день, Мгм. или последующий. Или следующий, да? Ну, Если если в можно. какой-то из этих книг, во-первых, в первый же день не лишить ее способности разрастаться, Мгм. а последующие дни не очистить полностью. Мгм. Donc là, il va y avoir dans le texte et puis avec des commentaires de la Vingtaine Rose. Dans le texte, leur ensemble, l'ensemble des voilà, ces manquements. On faisait référence aux actions non vertueuses. Donc leur ensemble est indiqué dans la strophe par le mot ou par l'expression tout est possible. Et si, ça veut dire que si, en se souvenant de la méchanceté, du côté malsain de ces actions non vertueuses, on les confesse de tout son cœur, en regrettant ces actions commises dans le passé et en promettant fermement, en prenant le ferme engagement de ne pas recommencer, alors les actions passées cesseront d'augmenter, de s'étendre et de par là même, l'envie de faire ces actions dans le futur va complètement s'amoindrir. Et ici, ce que dit la Madame Gaume, il dit, est-ce que vous vous souvenez que dans l'Amrim de Pabonka, on donne l'exemple en disant que si on commet une de ces actions néfastes, mauvaises actions, le jour de la nouvelle lune, eh bien, si on ne fait rien jusqu'au moment, et par exemple, si on tue un pou, voilà, si on tue un pou le jour de la nouvelle lune et qu'on ne fait rien dans les jours qui suivent jusqu'à la pleine lune, eh bien, le karma que l'on aura accumulé en tuant un pou va s'accroître et au moment de la pleine lune sera l'équivalent du karma que l'on accumule si on tue une personne. Et c'est pour ça qu'il est extrêmement important, par contre, de faire ces purifications, donc dès le premier jour, pour empêcher le karma d'augmenter, et dans les jours suivants, pour nettoyer son karma et pour purifier. Четвертое. Это как бы составная радости, сорадования. То есть у нас в коренном тексте, или то есть в богопожелании Самадхи Хадыш говорится: «Я радуюсь всем этим заслугам, которые накоплены всеми победителями 10 направлений, их сынами, братья-буддами, учащимися и неучащимися, а также и всеми скитальцами». То есть это получается 9-я строфа. Здесь, читая это, мы помним о достоинствах 5 типов личностей, которые здесь перечисляются. То есть это победители, то есть Будды, их сыновья это бодхисаттвы, пратика-будды 3, учащиеся и неучащиеся. То есть наверное, 2 вида пратика-будд получается. То есть учащиеся и неучащиеся, что ли. И плюс к этому все скитальцы остальные. Учащиеся пратика-будды, то есть те, которые еще идут, возможно, в это число входят и шраваки учащиеся, и неучащиеся более, еще раз, Будды, совершенные Будды и бодхисаттвы. Неучащиеся
Будды раз, бодхисаттва два, Пратика Будды учащиеся, наверное, здесь и Шраваки учащиеся имеется в виду, Пратика Будды уже не учащиеся, достигшие ахатства Пратика Будды, наверное, и Шраваки тоже. Это у нас 4 получилось. И 5-е это скитальцы, существа. Как бы памятуя о том, какие добродетели они совершают, какие благие достоинства они взращивают, радуйтесь, словно бедняк, обретший клад. Нежданный клад. Donc ici, nous sommes maintenant, nous passons à la 9e strophe qui traite de la réjouissance et qui est la suivante. Je me réjouis de tous les mérites, quels qu'ils soient, de tous les Bouddhas des 10 directions, des Bodhisattvas, des Pratyeka-Bouddhas, de ceux qui sont sur le chemin de l'apprentissage et au-delà de l'apprentissage, et de tous les transmigrants ou de tous les êtres ordinaires. Et en vous souvenant des qualités de ces 5 types de personnalités, indiquées dans les vers, entre parenthèses, soyez heureux comme un pauvre qui aurait trouvé un trésor. Et donc là, la Matangon redonnait les 5 types de personnalités auxquelles on fait référence. Donc nous avons en premier lieu les vainqueurs, les Bouddhas, les deuxièmes, les fils des vainqueurs, les Bodhisattvas, en troisième, on va avoir les Pratyeka-Bouddhas et les Shravaka qui sont encore sur le chemin de l'apprentissage. En quatrième, on a les Pratyeka-Bouddhas, les Shravaka qui sont déjà au-delà de l'apprentissage. Et il va y avoir en 5e position les êtres ordinaires ou les transmigrants. Да, 5-я составная 7-частного ритуала – это побуждение к вращению колеса Дхармы. По-моему, да? Да. Я прошу вращать несравненное колесо всех победителей, светочей миров 10 направлений, которые пробудились в ступенях Бодхи и нашли беспристрастие или обрели беспристрастие. Это 10-я строфа получается. Перед теми, то есть я размножаю свои тела. В самом начале, помните, когда делали тестирование, у нас образовалось очень много этих образов мультипликационных. И все эти тела находятся перед разными Буддами, перед всем множеством Будд, и перед теми, кто только что полностью пробудился. Обрел в землю 10 направлений беспристрастное и беспрепятственное знание, тоже явите тела. Почему слово тоже стоит? Люкянкс. Это не то. Явите столько же тел, сколько и этих новых Будд. И обратитесь к ним с просьбой о вращении, об объяснении, разъяснении Дхармы. Так объясняет наставник Ешиде, так указано сюда Ешиде после слов Джинчурда Барсангей. Это которые пробудились в ступени Бодхи. После вот этих слов он берет такую цитату. Но такое объяснение. Все запутал? Нет, спасибо, потому что здесь непревзойденное прощать. Это вариант, их вариант перевода коренного текста. Ну, не коренного, но вот этого текста благопожелания. У Цункапы там приводятся другие слова.
Непрезренно вращать, возможно, они здесь привели как последние слова того четверостишия. Но здесь вроде бы последними слова четверостишия в тибетском также не являются, тут, точнее, последними слова тибетского четверостишия являются непревзойденно вращать, но Цукапа приводит не последние слова, он приводит слова с середины, даже с начала второй строчки. И, видимо, наставник Ишиде вот это объяснение приводит после того, как цитирует эти слова из второй строчки, не в конце всего четверостишия. А во французском это третья строчка. Тоже? Хорошо. В русском, в моем переводе получилось это, ну, если раз, два, то тоже третья строчка. Alors, maintenant on arrive à la cinquième partie du rituel, qui est la requête de faire tourner la roue du Dharma. Et donc la 10e strophe qui dit « J'implore tous les protecteurs, lumière du monde dans les 10 directions, qui ont atteint la bouddhéité qui est sans attachement, de tourner la roue du Dharma insurpassable. » Donc là, pareil, il y a le texte de Tsukapa et après des commentaires de Lama Tenggon. Donc, et là, devant ceux qui viennent d'atteindre le plein éveil, qui viennent d'acquérir la connaissance équanime et sans obstacle dans les terres des 10 directions, montrez vos corps devant eux et demandez-leur d'enseigner le Dharma. Donc ici, montrer vos corps, c'est l'ensemble, c'est tous ces... Vous vous souvenez, quand on est dans la visualisation, c'est ce nombre de corps infinis qui sont les nôtres et avec lesquels on s'incline devant les Bouddhas et ceux qui viennent d'atteindre l'éveil. Donc c'est ces corps-là et avec ces corps-là, on va leur demander d'enseigner le Dharma. Et après, dans le texte, on a, c'est ce qu'indique le maître Yeshédé d'après les mots cités, tourner insurpassable. Mais en fait, dans les différentes versions et traductions de ces strophes, la française, la russe et puis l'original Kalama Tenggon en tibétain, donc les écrits sont capables, finalement, tourner et insurpassable se trouve tantôt à la 2e strophe, deuxième vers, 3e vers ou 4e vers. Mais c'est quand même ce à quoi on fait référence. Так, шестое. Это моление или просьба не уходить в нирвану. Donc après, on passe à la 6e partie, qui est la supplique, ou le fait de, oui, la supplique de ne pas passer en nirvana. Тех, кто желает показать уход в нирвану, сложив ладони, я умоляю оставаться для пользы и блага всех скитальцев в течение стольких каль, сколько пылинок есть во Вселенной. Это 11-я строфа. И так, комментируя это, Цукапа говорит: сотворив в воображении громадное множество своих тел, молите, тут говорится, уходящих в нирвану, ну, в оригинале Цукапа говорит, тех, кто демонстрирует уход в нирвану. Будда на самом деле не уходит в нирвану. Он лишь демонстрирует образ ухода в нирвану. И здесь также говорится цюттава, то есть демонстрация метода ухода в нирвану или ухода от скорби. Молите тех, кто демонстрирует метод ухода в нирвану, оставаться в мирах 10 направлений ради высшего, то есть окончательного блага, это означает пробуждение, и временного счастья, то есть избавление от страданий в
в дурной участи, в частности, и в сансаре вообще. И обретении, то есть благого рождения, благого дела и так далее. Вот, то есть временно приходящего счастья внутри сансары и окончательного счастья избавления, полного покидания сансары. И с какой просьбой мы обращаемся, чтобы то есть Будды, не уходя в нирвану на протяжении, то есть помогали всем этим существам достичь этих целей на протяжении стольких каль, сколько были во Вселенной. То есть, что мы так говорим, что мы говорим как бы до бесконечности, в принципе, одно и то же. Или до исчерпания всех существ внутри во всей Вселенной. То есть до бесконечности имеется в виду. Всегда. Мы тут как бы меру приводим, что вы не навсегда оставайтесь, а вот всего лишь вот на этот период, пока тут сколько тут этих есть. Совсем недолго. Очень недолго, останетесь. Donc là, on passe à la 6e partie qui est la supplique de ne pas passer en nirvana. Et c'est la 11e strophe et la suivante. Les mains jointes en signe de prière, je supplie ceux qui souhaitent manifester le nirvana ultime, demeurez, je vous prie, autant d'air qu'il y a d'atomes, pour le bien et le bonheur de tous les êtres. Ici, en fait, quand on dit air, c'est des kalpas. Et le commentaire, c'est en créant dans votre imagination une quantité immense de vos propres corps, priez ceux qui passent dans le nirvana de rester dans le monde des 10 directions pour le bien-être suprême et le bonheur temporaire des êtres, de ne pas passer en nirvana tout au long d'autant de kalpas qu'il y a d'atomes ou de poussière dans l'univers. Et là, Lama Tengun donne une précision, c'est que dans le texte, dans l'original de Tsongkhapa, on dit priez ceux qui passent dans le nirvana, c'est ce qu'il y a dans la traduction, c'est pas tout à fait juste en fait, priez ceux qui vous montrent comment on passe dans le nirvana. En fait, c'est une démonstration de comment faire pour passer en nirvana, mais eux, ils ne le font pas vraiment, puisqu'ils ne passent pas. Et après, lorsque l'on parle du bien-être suprême, il s'agit bien sûr ici de la cessation de toutes les souffrances, à savoir l'éveil. Et lorsque l'on parle et le fait d'arriver à sortir complètement du samsara, du cycle du samsara, et lorsque l'on parle du bonheur temporaire des êtres, là il s'agit d'assurer les bonnes renaissances ou le fait de ne pas renaître dans des mondes inférieurs. Et ici, ce qui est intéressant, c'est que finalement, on demande que les Bouddhas restent, aident les hommes à ne pas passer en nirvana tout au long d'autant de kalpas qu'il y a de poussière d'atomes dans l'univers. Ça veut dire que c'est infini. Mais on donne quand même une unité de mesure, à savoir autant de pendant le temps que dure autant de kalpas qu'il y a de poussière dans l'univers. И 7-е, всем участникам ритуала это посвящение заслуг. Те небольшие добрые дела, что накопил я, кланяясь, поднося, раскаиваясь, радуясь, побуждая, то есть побуждая вращать колесо, дарма и прося не уходить в нирвану, не покидать сансару. Нет, наверное, все-таки не уходить в нирвану больше. Всех я посвящаю пробуждению. Иногда говорят совершенному пробуждению. Это 12-я строфа. Посредством того, что мы как бы посвящаем все накопленные заслуги совершенному пробуждению ради блага всех существ, и пробуждение достигается ради блага всех существ. Таким образом, мы делаем общим достоянием свои заслуги.
То есть мы свои заслуги посвящаем, как бы отдаем на общее дело, тому, чтобы все существа были счастливы. А для этого я достигну пробуждения. Итак, делая общим достоянием всех существ, все корни добродетели, взращенные благом предыдущих 6 частей ритуала, которые перечислены в этом четверостишии, с великим устремлением к совершенному пробуждению, посвящайте эти заслуги совершенному же пробуждению. Благодаря такому действию, благодаря этому добродетели никогда не иссякнут. Donc ici, c'est la dédicace, la septième branche, la septième partie du rituel à cette branche, et la 12e strophe est la suivante. Par les prosternations, les offrandes, la confession, par la réjouissance, la requête et la supplication, j'ai accumulé les vertus. Si faibles soient-elles, je les dédie toutes à l'obtention de l'éveil parfait. Et en faisant de la sorte, là on continue dans le texte, puis après il y a le commentaire de la Matengron, en faisant de la sorte que les racines des vertus accumulées pendant les 6 parties précédentes du rituel deviennent un bien commun à tous les êtres, dédiez-les avec intensité à l'éveil parfait. Grâce à cela, ces mérites ne s'épuiseront jamais. Et puisque effectivement, puisque on veut atteindre l'éveil pour le bien de tous les êtres, eh bien, cette dédicace, finalement, quand on la fait, elle devient en quelque sorte un bien commun à tous les êtres, puisque c'est ce qu'on veut atteindre. Если не совершить посвящение заслуг чему-то подобному совершенному пробуждению, то есть не совершить посвящение подобного этому, то есть стопроцентная вероятность того, что эти заслуги, принеся какой-то результат, исчезнут, исчерпаются. То есть они принесут свой результат только лишь однажды. Так же, как, например, банановое дерево. Оно вроде бы растет, оно красивое, но как только оно приносит плод, дерево погибает. Хотя это трава, конечно. А если же мы совершим посвящение заслуг совершенному пробуждению, то наше дерево плодоносит из года в год. То есть до тех пор, пока не будет достигнуто это пробуждение, наши заслуги как бы сохраняются, растут, приумножаются, они постоянно приносят свои результаты. Даже если мы, посвящая заслуги, оговариваем то, что пусть эти результаты этих моих добродетелей я не буду никогда испытывать, находясь в сансаре, пусть это все силы этих моих заслуг будут направлены только лишь на достижение совершенного пробуждения. Даже в таком случае они все равно будут приносить нам дивиденды еще в то время, пока мы находимся в сансаре, еще не достигли пробуждения. Donc là, lorsque cette dédicace, elle est importante. Pourquoi? Parce que si on ne fait pas de dédicace, ou bien si, sous cette forme-ci, ou bien sous une autre forme semblable, ça veut dire que tous les mérites que l'on a accumulés, ils vont avoir un effet une seule fois. Et après, ils n'auront plus de résultat. C'est comme un peu, ça va être comme un bananier qui va pousser, qui va donner ses fruits, et après, il ne va pas avoir des fruits de nouveau. Alors que si on fait bien les dédicaces à chaque fois, à chaque pratique, à ce moment-là, ça va être comme un arbre fruitier
qui refleurit et donne des fruits chaque année. Et là, ces dédicaces, elles vont pouvoir à la fois, grâce aux dédicaces, ces qualités, elles vont pouvoir augmenter, elles vont pouvoir se multiplier et elles vont pouvoir apporter des résultats. Et même, ce qu'il y a d'important, c'est que la qualité, ces qualités, elles vont... c'est un petit peu comme des... Elles vont vous rapporter des dividendes. En fait, elles vont se multiplier et elles vont, même si vous restez encore dans le samsara, elles vont quand même continuer à augmenter grâce aux dédicaces. Так, следующий абзац, это, наверное, можно назвать упадеша или наставление о том, с какими мыслями следует совершать семичастный ритуал. Upadesha. Après, les paragraphes suivants, ça va être ce qu'on pourrait intituler Upadesh, ou bien quel est l'état d'esprit dans lequel on doit être lorsqu'on fait le rituel à cette branche, la pratique. Упадеша – это как бы сущностная инструкция или точная инструкция о том, что нужно делать. Qu'est-ce que l'Upadesha? L'Upadesha, c'est une instruction racine ou une instruction extrêmement précise et qui nous dit ce qu'on peut faire, ce qu'on doit faire, ce qu'on ne doit pas faire. Так в тексте говорится, если познав таким образом смысл слов семиричного ритуала, то есть осознанно произносить эти слова медленно, не отвлекаясь, и делать, то есть совершать то, что они указывают, то есть это указывается в этих словах, благодаря этому вы, если будете следовать этим инструкциям, обретете безмерное множество заслуг. То есть, если совершать семичастный ритуал искренне, от всего сердца, то он действительно может принести огромные заслуги. Et ici, il est dit la chose suivante, si en comprenant le sens des paroles du rituel à cette branche, vous les récitez lentement, sans inattention et en faisant ce qu'elles indiquent, à ce moment-là, vous pourrez acquérir une quantité infinie de mérite. Ce qui signifie que si vous faites le rituel à cette branche de manière sincèrement et du plus profond de votre cœur, eh bien, à ce moment-là, les mérites accumulés vont se démultiplier et seront immenses. Следующее – это, наверное, конкретное распределение того, распределение 7 действий по категориям. Et le paragraphe suivant, on va avoir un petit peu la description de ces actions qu'il y a dans le rituel en différentes catégories. То есть, итак, 5 из 7 – это поклонение, подношение, побуждение в очистительство дармы, моление, не уходить в нирвану, и радость, сорадование, относятся к накоплению заслуг, то есть сопутствующих условий. А исповедь, покаяние, то есть очищение дурной кармы, это очищение от скверн, препятствующих факторов. Один из аспектов радости, радость от собственной добродетели,
может, кроме того, и умножать наши заслуги. А посвящение же даже самых малых добродетелей, происходящих из накопления, очищения и умножения, еще больше их увеличивает и к тому же делает неистощимыми заслуги, иссякающие при принесении временных плодов. Это вот это мне не очень было понятно, самое последнее. Посвящение же самых малых добродетелей, происходящих из накопления, очищения и умножения, увеличивает их, эти плоды, и к тому же делает неистощимыми заслуги от них, неисчерпаемыми. Так как, если не совершить этого посвящения, то те заслуги, не будучи посвященными, иссякнут, да, как только принесут свои плоды. Если сделать их яблоками, тогда все будет хорошо. А если они останутся бананами, тогда они... Ага. Donc, après, on a effectivement parmi ces 7 parties du rituel, on va avoir les 5, donc là on est dans le texte, 5 qui sont les prosternations, les offrandes, la motivation, la supplique et la réjouissance font partie de l'accumulation des mérites, c'est-à-dire des conditions propices ou favorables. La confession, c'est la purification des obscurcissements, des facteurs adverses ou bien des obstacles. Et un des aspects de la réjouissance, c'est la réjouissance provoquée par ses propres bonnes actions, ce qui, en plus, peut multiplier nos mérites. La dédicace des mérites, aussi infime soit-il, résultant de l'accumulation de la purification et de la multiplication, ne font que les faire croître encore et les rendre inépuisables. Et ils disparaissent, ces mérites, lorsqu'apparaissent des fruits temporaires. Donc ça veut dire ce qu'on a dit précédemment, la comparaison avec le bananier. C'est-à-dire ils disparaissent si on n'a pas fait les bonnes dédicaces, alors les mérites n'auront qu'une durée de vie temporaire pour une seule fois. Et au lieu de devenir des pommes, des pommiers qui fleuriront tous les ans, ça restera comme un bananier qui ne donnera des fruits qu'une seule fois. Так получаем 3 группы элементов синодичного ритуала. То есть первое накопление, второе накапливающее, второе очищающее и 3 умножающие, то есть делающие неистощимыми. Et ainsi, toujours dans le texte, nous obtenons 3 groupes d'éléments du rituel à cette branche. Les éléments qui permettent l'accumulation des mérites, les éléments purificateurs qui permettent de purifier les négativités et les éléments multiplicateurs qui les rendent inépuisables. Опять же, не по тексту, опять же можно сказать, это не по тексту, можно сказать, что эти 7 действий данного ритуала являются как бы противоядием от 4 вещей. Первое. Намеренное совершение злодеяния, злодейства. Второе. Ненакопление заслуг. Ненакопление. Да. Или накопление заслуг. Третье. Совершение действий как бы пустых дхармой. Или опустошение дхармы, наверное. И можно сказать, как бы действие обнищания дхармой.
И четвертое – это совершение действий, препятствующих совершению или накоплению добродетелей другими существами. То есть, когда мы делаем что-то для того, чтобы помешать кому-то сотворить добро. То есть, когда мы мешаем кому-то творить добро. Это четвертое. И таким образом поклоны и покаяние – это противоядие от первого, то есть умышленного совершения злодеяний. А противоядие или как бы противовес от накопления заслуг – это подношение и сорадование или радость ликования. Противоядие от третьего, то есть создание нищеты дхармы, это просьба или побуждение вращать колесо дхармы и просьба не уходить в нирвану. А противоядие от четвертого, то есть препятствование совершения добродетелей другими, это посвящение заслуг. Всем получилось? Да, да. Раз, два. Раз, два, 6, 7. Говорится в как бы пометках, как бы комментирующих этот участок, пометки, которые сделал Джамешева. Там, может, где-то есть. Да. Это не написано. Donc, ici, quand on parle là, c'est pas dans le texte, c'est le commentaire de Lamaten. Нет, это Джамешева. C'est Jameshiba, mais c'est lui qui dit, c'est pas dans ce texte-là. Я не виноват. C'est pas de ma faute, c'est lui qui a dit. Mais donc quand on parle, ce qui est intéressant, c'est quand on fait référence aux 7 actions du rituel à 7 branches, en fait, ces 7 actions du rituel sont des antidotes à 4 types d'actions négatives. Donc tout d'abord, c'est une antidote aux actes mal intentionnés. Et ici, l'antidote, ce seront les prosternations et la confession qui empêcheront ces actions mal intentionnées. Le deuxième, sont les actions qui vont empêcher l'accumulation des mérites. Donc, ce sera ici les offrandes et la réjouissance qui vont empêcher les actions qui font obstacle à l'accumulation de mérites. Après, le troisième type d'action, ce sont les actions qui sont vides de dharma. C'est les actions qui appauvrissent le dharma. Et ici, qu'est-ce qui va être l'antidote à ces actions qui appauvrissent le dharma? Ça va être la requête de tourner la roue du dharma et la supplique de ne pas partir en nirvana, dans le nirvana. Et puis, le quatrième type d'action pour lesquelles une des parties du rituel à cette branche est une antidote, ce sont les actions qui visent à empêcher les autres de faire le bien, d'accumuler des karmas positifs. Donc là, ce sont les dédicaces qui nous permettent d'empêcher, qui font obstacle à l'accumulation des mérites par d'autres êtres. Voilà, et là on retrouve nos 7 parties du rituel à 7 branches, à savoir prosternation, confession, offrande, réjouissance, requête de ne pas partir dans le nirvana, supplique de tourner la roue du dharma et les dédicaces.
что там в сноске 132 и 133? Чего тут можно? А, что написано? А, вот большое. Я думала, что оно в России. Ага. Я думаю, что это животе так фигурится. То есть шестое у нас получилось семичастное ритуал, это было пятое подготовительное действие. И шестое подготовительное действие это молитвенное обращение было. Мандала и молитвенное обращение. Часто мандала объединяется с семичастным ритуалом. Это все внутри. Это мы 132-ю сноску говорим. Нет, ну не совсем ее, как бы, а вот в том месте, где она записана. И чего у нас тут говорится в этом шестом подготовительном действии? Затем, ясно, визуализируя, поднесите мандалу. Об этом мы уже много раз говорили. И много раз с сильным чувством повторяйте такую молитву. Молю благословить, чтобы скорее исчезли все неправильные установки. Ну да, неправильные, ошибочные умы, может быть, ошибочные мысли. Ну да, в принципе, это все можно неправильной установкой назвать. Начиная от непочтительности к благому другу и до цепляния за характеристики обоих типов самости. Фиксация на характеристиках, цепляние за характеристики. Things в английском, наверное. За оба типа самости, чтобы успешно зародились все правильные установки, начиная от почтения к благому другу и до постижения, точнее, реальности. То есть постижение отсутствия самости, двух видов самости, чтобы это говорилось. До постижения, да, истинной природы без самости. Наверное, тут соединительно частица стоит, наверное, тире не шибко нужно. До постижения реальности, какая реальность? Отсутствие самости. Чтобы пропали все внешние и внутренние препятствия. Чтобы это все хорошие качества у нас зародились, а все, что мешает этому, устранилось, само по себе умиротворилось. Чтобы все это произошло, мы просим благословения. У кого? У тех объектов поля заслуг, которые визуализируем в данный момент перед собой. Либо же это развернутое поле заслуг, как это было бы лучше, когда там много-много товарищей на нас все смотрят и улыбаются. Либо же это 3 товарища, то есть Цонкапа и 2 его учеников. Ну, если и это сложно, тогда Цонкапа, наверное, 1. Но он включает в себя все 3 драгоценности, ну и как бы является представителем всего того предыдущего благородного собрания. Или олицетворением. Здесь во французском переводе они, вот где у нас до цепления за оба типа самости, они добавляют самость людей и объектов. Это самость личности? Ну да, личности и явления. Здесь они дали такое уточнение. Да, уточнение. Правильно, уточнение, это и есть те 2. Ну, кроме этих 2 нет никаких других. Просто потому что в русском они не дают, а здесь они в французском тоже, Цункапа тоже в своем тексте не говорит. Ну, потому что как бы все знают, что 2 самости же. Что такое 2 самости? Мы не говорим обе ноги, правая и левая. Хотя иногда говорим.
Donc maintenant, on passe à la dernière partie qui est l'offrande du mandala. Donc dans le texte, on a ensuite, avec une visualisation claire, faire l'offrande du mandala et réciter à de nombreuses reprises avec un sentiment très fort cette prière. Bénissez-moi, je vous prie, afin que je rejette rapidement toutes les conceptions erronées, depuis le manque de respect à l'égard de mes maîtres spirituels, jusqu'à la saisie des deux soi inhérents, celui des personnes et celui des phénomènes. Bénissez-moi, je vous prie, afin que je produise facilement toutes les attitudes justes, depuis la dévotion correcte à l'égard de mes maîtres spirituels, jusqu'à la réalisation de l'incité, telle qu'elle, de la vérité du non-soi. Bénissez-moi, je vous prie, pour que tous les obstacles extérieurs et intérieurs soient complètement pacifiés. Et là, la Matangon disait, quand on fait cette... donc il y avait, tout d'abord par rapport à des termes, on a, dans la version russe, on parle que jusqu'à la saisie des deux soi inhérents. Et donc dans la version française, on donne l'explication, on donne la précision, celui des personnes, des êtres et celui des phénomènes. Mais dans la Tsongkhapa, lui, il n'écrit pas, il dit juste les deux soi inhérents. Parce que c'est évident, et comme dit la Matangon, si on parle de deux jambes, ben, il y en a une gauche et une droite. Donc ici, de préciser ça, c'est un petit peu comme si on précise quelque chose d'évident. Et puis après, lorsque l'on parlait des obstacles extérieurs et intérieurs, c'est aussi qu'on puisse voir le développement de toutes les qualités nécessaires et qu'elles puissent s'accroître. Et lorsque l'on dit on demande cette bénédiction, et bien évidemment, il faut visualiser, alors suivant vos capacités, soit vous allez visualiser tous les objets qui se trouvent dans le champ de mérite complet, ou bien vous visualisez Lama Tsongkhapa avec ses deux disciples, ou bien encore vous pouvez visualiser juste Lama Tsongkhapa tout seul, mais bien sûr en vous rendant compte qu'il symbolise les trois joyaux et qu'il est aussi également le représentant ou quelque part la personnification du champ de mérite total, global avec tout le monde. До данного момента было описание предварительных действий, предварительных практик, то есть подготовительных действий. То есть как будто мы одеваемся в дорогу, но еще не сама дорога была. Часто в своей ежедневной практике мы доходим до этого момента, и на этом практика, собственно, и заканчивается. То есть мы оделись и так, не выйдя на улицу, уселись на диванчик, включили телевизор или еще что-то там, и на следующий день мы опять начинаем одеваться. Donc ici s'arrête la partie dédiée aux pratiques préparatoires. Donc en fait, ces pratiques préparatoires, c'est un petit peu comme si on s'habillait avant de sortir. Sauf que ce qui se passe très souvent, c'est que dans notre pratique journalière, on s'arrête là. On s'arrête aux pratiques préparatoires, c'est-à-dire comme si on s'habillait, mais au lieu de sortir, eh ben, on s'arrête, on s'assied et on commence à regarder la télé. Et puis le lendemain, on recommence ces pratiques préparatoires. Ну, это все же лучше, чем сидеть весь день не одетым. Mais bon, c'est quand même mieux d'être, même si on reste assis, on ne sort pas habillé, que de rester assis, pas habillé. То есть ничего не делая со своим умом. Ça veut dire, ce qui bien entendu signifie que de ne rien faire du tout avec son esprit. C'est mieux de faire ne serait-ce qu'un petit peu. Итак, собственно, вторая часть. Сами правила практики. Непосредственно
во время, ну, то есть сама практика. И это у нас, опять же, 2 пункта включает в себя. Они делятся на общие правила практики 1, и 2 это правила практики данного раздела. То есть те правила практики, которые распространяются на все последующие виды практик, и те правила, которые связаны непосредственно вот с этим отделом. То есть это у нас введение себя Богу наставнику. Donc ici maintenant, on va passer à la deuxième partie qui est intitulée la pratique principale, ou bien les règles de la pratique proprement dite notamment. Et cette partie se divise en 2 parties de nouveau. Donc la première partie est intitulée les règles générales de la pratique, et la deuxième partie sont les règles de la pratique qui concernent cette partie-ci. Et cette partie, en fait, elle est consacrée au fait de s'en remettre au maître spirituel. Ну тут тогда общее давание, то есть то, что известно как созерцание, ну а возможно, как бы в другом варианте перевода можно было бы сказать, то, что известно как медитация, это, то есть то, что в русском переводе просто в кавычками сказано, созерцать, в кавычках. А Цункапа говорит, то, что известно как созерцание. Ну, как бы, в принципе, смысл близок, конечно. Это означает вновь и вновь направлять мысль на благой объект, на благую цель. И таким образом, ну, тут у нас говорится, удерживать в уме его образ, там примерно, наверное, развивать в уме образ объекта созерцания. Развивать в уме образ объекта созерцания. Почему так? Что это имеет в виду Цункапа? Имеется в виду, что наш ум, виджняна, можно назвать образным мышлением. То есть, когда мы смотрим, вот, предположим, я смотрю на часы, мой ум принимает образ этих часов. Мой ум сам не является как бы глазом. Как вид, внешний вид этих часов, посредством этих преломленных лучей и так далее, как бы попадает на сетчатку, но моему уму достается только лишь образ этих часов. И размышляя об этих часах, я на самом деле не размышляю об этих часах, которые находятся здесь снаружи. Я же размышляю, объектом моего рассмотрения является тот образ, который принял мой ум, и начинает его разглядывать. Что же это такое-то? Что же это за часы? Таким же образом, когда мы размышляем о любви, сострадании и тому подобных вещах, наш ум принимает образ этих явлений, становится ими. И пока он как бы непривычный к этому, мы эту глину формуем, пытаемся придать ей эту форму, но она все расползается, мы обратно пытаемся придать ей этот образ. И вот это развитие образа созерцания, вот что является созерцанием. Еще вот скажите, вот когда вот, глину? Да, про глину. Наш ум как бы как подобен этой глине, но такой упрямой глине, эластичной, которая постоянно пытается принять свой прежний вид. И в созерцании мы из этой глины пытаемся слепить что-то, а пытаемся, например, любовь или сострадание, но как бы наш ум, мы пока удерживаем его, он вроде бы
имеет этот образ, но как только мы расслабляемся, он тут же расползается. Либо же даже когда мы еще держим его, он уже между пальцами убегается куда-то и пытается все время понять то состояние, к которому он привык за какое-то время. А когда здесь говорится удерживать в уме его образ, Цонкапа как бы развивать в уме образ созерцания, имеется в виду развивать, как бы придавать уму тот облик, который мы хотим получить. Donc, ici, donc dans le texte, dans la traduction, on a juste la phrase, on commence par le mot méditer. Or, dans l'original, Lama Tsongkhapa écrit ce qui est connu de la méditation, ce que l'on sait de la méditation. Il n'y a pas une très grande différence, mais c'était juste de préciser qu'il y avait une différence quand même entre l'original et les deux traductions. Donc, dans le texte, ici on va commencer donc, ce que l'on connaît de la méditation. Cela signifie de diriger son esprit de nouveau et de nouveau sur un but ou un objet bénéfique. Et cela signifie conserver cette image, son image dans son esprit. Et ici, de nouveau, Lama Tengon dit que dans le texte original, en fait, quand on dit conserver son image dans son esprit, ce qui est écrit est en fait de développer dans son esprit l'image de l'objet de la méditation. C'est-à-dire, qu'est-ce que ça signifie? Ça signifie que notre esprit, quelque part, on pourrait dire que notre esprit correspond à cette pensée imagée. Et à titre d'exemple, par exemple, vous regardez une montre. Donc, cette montre, votre esprit, il va la voir différemment que ce que votre œil va voir. L'œil va recevoir l'information de cette montre, mais après, votre esprit, il va travailler une image de la montre qui lui aura été transmise par l'œil. Mais il va avoir ça va être cette pensée imagée de la montre que votre esprit va avoir. Et en fait, il y va de même avec les sentiments, par exemple, avec ce que l'on ressent, tels que l'amour ou la compassion. Notre esprit, il est en fait comme de la pâte à modeler. Donc, pendant la méditation, on va arriver à modeler une image de l'amour ou de la compassion. Et on va arriver à les maintenir pour un petit bout de temps. Mais en fait, dès que notre esprit se relâche, eh bien, cette pâte à modeler, elle se défait et elle se reconstruit avec ce que notre esprit est tellement habitué à modeler avec la pâte à modeler. Et ici, lorsque, de nouveau, quand on parle du fait de développer dans son esprit cette image de l'objet de la méditation, ça veut dire qu'il faut qu'on arrive à donner à notre esprit et à maintenir dans notre esprit ces images que l'on n'avait pas auparavant ou que l'on détruit dès que l'esprit se relâche. В этом предложении Цонкапа говорит о том, что такое созерцание. Дает определение термину созерцание, ну или медитация, может быть, все-таки созерцание лучше. В тибетском термин бхавана, санскритский термин бхавана, в тибетском
на тибетский переводится как ком. Гом – это однокоренное слово с другим словом. Ком. Ком. Гом-ком. Гом-ком. Ага. Ком означает привыкать. Ком привыкать. Ага. И, собственно, как бы в процессе этого созерцания что мы делаем? Наш ум, который привык быть бесформенным, расхлябанным слюнтяем, мы пытаемся придать ему форму, чтобы он привык поддерживать, придать ему тонус, так сказать, наполнить его, чтобы он привык сохранять форму необходимую, привык, опять же, подчиняться нам. Вот это дальше будет сказано. Donc, ici, en fait, dans ce texte, Tsongkhapa va définir ce qu'est la méditation, ce que signifie méditer. Donc, le mot sanskrit, c'est pravana. Et en tibétain, on a, en fait, ça peut être gom ou un autre mot avec la même racine qui sera kom. Et ce kom, ça signifie s'habituer. Et en fait, dans le processus de la méditation, on veut que notre esprit arrive à s'habituer, on veut arriver à lui donner des formes, des formes précises, et on voudrait que notre esprit s'habitue à garder cette forme que l'on veut lui donner. В следующем предложении Цукапа описывает, зачем нужно это созерцание. Et dans le paragraphe suivant, Tsongkhapa nous dit pourquoi on a besoin de cette méditation, qu'est-ce qu'elle nous apporte. Это нужно для того, чтобы наш ум, которому мы были подвластны с незапамятных времен, тот самый ум, который сам, будучи подвластен омрачением и прочей скверни, следуя за ними. То есть мы подвластны ему, а он подвластен к клешам. И вот он, следуя за ними, порождает все зло и все пороки. А мы созерцаем это для того, чтобы сделать этот ум подвластным не, чтобы он не сам по себе где-то бегал, чтобы он не следовал за клешами, а был подвластен нам, чтобы мы решали, что он должен делать, чтобы он был подвластным нам и способным полностью сосредоточиться на любом избранном нами, а не клешами или им самим благом объекте. Тут мы не хотим делиться властью с клешами, мы сами хотим всем управлять. Я царь горы. Тут что там, железный трон. Здесь уже по тексту. Почти, да. Почти по тексту, да. Et en fait, pourquoi est-ce que cette méditation, elle est nécessaire? Elle est nécessaire pour que notre esprit se soumette à nous. Parce qu'en fait, nous sommes sous l'emprise, depuis des temps sans commencement, nous sommes sous l'emprise de cet esprit. Et cet esprit est lui-même sous l'emprise des différents kleshas et des obscurcissements, et du coup, il est à l'origine de toute cette méchanceté et de ces vices. Donc en fait, ce qu'on veut, c'est que cet esprit, il soit capable qu'il nous soit soumis à nous, et non pas, et qu'il soit sous notre emprise, et qu'il ne soit, et du coup, que cet esprit ne soit pas sous l'emprise des méfaits ou des poisons, et que on puisse ainsi le diriger, on puisse diriger cet esprit sur n'importe quel objet bénéfique qui sera choisi par nous,
mais qui ne sera pas choisi ni par notre esprit, ni par les Kleshas. Et en fait, comme dit, c'est nous, on doit être le grand chef. Le grand chef, et on ne veut pas partager le pouvoir avec les Kleshas. Le chef, c'est nous. Так, следующее четыростишее предложение, или даже целый абзац получается. Здесь Цонкапа описывает, или даже предостерегает, говоря о пагубности неправильной, то есть не следующей правилам méditation или неправильного созерцания, неправильной баваны. Donc, après, dans le paragraphe suivant, le Tsongkhapa nous met en garde. Il nous met en garde sur ce qui peut se passer si on ne médite pas de la manière adéquate, ou si on n'a pas recours au bhavana de la manière adéquate. То есть, если мы строго будем относиться к своему уму, требовательными будем, тогда все, может быть, будет хорошо. Но если же мы не будем таковыми, а, как говорится у нас в тексте, будем созерцать случайно приходящее на ум, то, хотя и пожелаем созерцать столько-то благих объектов в такой-то последовательности, то есть, опять же, столько-то количество повторов, созерцать по желанию не получится, и возникнет большое препятствие к способности произвольного сосредоточения на благих объектах, которые, войдя в привычку, с самого начала на всю жизнь испортит благие занятия. Причем, ну да, тут тоже говорится, что это на всю жизнь. Иногда бывает, что это не только на одну жизнь все портит. Еще и на несколько. Хоть до 500. Et donc maintenant, dans le paragraphe suivant, Tsongkhapa nous met en garde sur une mauvaise approche de la méditation. Et donc il faut qu'on soit très exigeant avec son esprit. Et il est dit, donc là on reprend complètement dans le texte, en traduction, si l'on médite au hasard sur des objets qui traversent notre esprit, alors, bien que l'on puisse souhaiter méditer sur des objets bénéfiques en suivant une certaine continuité, en le faisant avec répétition, eh bien, on n'arrivera pas à méditer selon son souhait et d'importants obstacles apparaîtront sur la voie d'une concentration contrôlée, mesurée sur des objets bénéfiques. Et si une telle habitude apparaît dès le début de notre pratique, à ce moment-là, elle entravera nos bonnes intentions pour toute la vie, et de rajouter que dans le texte, il est même précisé que ça peut même on peut même retrouver cela dans des vies futures, et ça peut aller jusqu'à 500 vies qui seront entravées par nos bonnes intentions, résultat d'une mauvaise pratique initiale. Хотя Цукапа говорит о том, что это испортит благие занятия на всю жизнь. Это так и есть. Именно на всю вот эту жизнь они испортят. На будущее это будет влиять, но влиять несколько другим образом. Не именно как бы портить благие занятия. Как бы. Et là, il y a une précision, c'est qu'ici on dit voilà, que ça entravera nos bonnes intentions pour la vie, donc ça va être pour cette vie-ci. L'impact que cela aura dans des vies futures, ça influencera les vies futures, mais un petit peu différemment, d'une autre façon.
Ага, так, тут третий получается. А следующее, так, это не только предложение, это абзац опять. Это Цунгапа описывает, как нужно развивать правильное созерцание. В чем опасность неправильного и как нужно развивать правильное. Donc ici, maintenant, Tsongkhapa va nous expliquer dans le paragraphe suivant comment développer une pratique de la méditation qui soit juste. Donc, tout d'abord, on a eu juste avant la mise en garde contre les dangers auxquels on peut... oui, les dangers d'une pratique mal faite, et puis maintenant, c'est comment comment développer une méditation juste. Итак, сначала четко наметьте число и последовательность объектов. Тут еще опять же повторы. Число это часто не только как бы сколько объектов там, но это повторы, сколько раз я вновь и вновь буду возвращаться к этой мысли, как бы, либо же прокручивать, когда эта аналитическая медитация идет, эту мысль. Затем несколько раз весьма решительно подумайте: от намеченного не отклонюсь. Это как бы этим самым мы развиваем силу как бы вбрасывания, забрасывания, что ли. Возможно, вы замечали, что если с вечера для себя очень четко и решительно как бы установить: завтра я должен рано проснуться. Вот эта сила как бы вбрасывания, ввергания, забрасывания вперед в нужное время вытягивает нас из состояния сна. Мы просыпаемся. Даже если поставили будильник, зачастую за пару-тройку минут до того, как он зазвенит. Хотя, возможно, нам это время как бы непривычное. Мы обычно в это время не просыпаемся. Но поставив себе такую цель, часто у нас получается проснуться именно в это время. В нашем уме есть такая как бы способность. И такая же именно эта черта обязательно должна быть использована, например, когда человек погружается в долгие какие-то созерцательные погружения. Например, год кальпа. Ровно через кальпу он выходит из состояния сосредоточения. Ни больше, ни меньше. А без этого есть опасность просто остаться в этом состоянии слишком долго. Возможно, без особого развития. Поэтому мы используем вот эту силу вбрасывания. Она действительно работает. Если мы решили, вот в себе развиваем вот эту силу тоже. От намеченного я не отклонюсь. Я точно и правильно сделаю то, что я наметил. Это даст нам силу для того, чтобы провести сессию именно таким образом, как мы запланировали. Так, пока переведи. Donc, le paragraphe suivant, dans le paragraphe suivant, il est écrit ainsi: au début, définissez clairement le nombre et la continuité des objets sur lesquels vous allez méditer. Ensuite, pensez de manière résolue: je ne me détournerai pas de l'objectif posé. Et méditez ni plus ni moins que ce que vous avez décidé au départ, avec une attention et une concentration soutenues. Ce que cela signifie, c'est que, donc, pour ce qui est du nombre, c'est clair, il faut que vous définissiez clairement combien de fois, donc suivant le type de méditation, mais si vous êtes dans un processus de méditation analytique, vous allez poser le nombre de fois que vous allez faire revenir, par exemple, une pensée précise. Et
Après, lorsque l'on parle lorsque l'on dit penser de manière résolue, ici il faut avoir recours à cette force qui peut nous pousser à faire les choses. À titre d'exemple, vous savez, je pense que ça arrive à tout le monde. Si la veille au soir, quand vous vous couchez, vous vous dites demain, je dois me réveiller à telle heure. Il arrive très souvent que si on se le dit, eh bien, on se réveille, même si c'est par exemple une heure inhabituelle pour nous, eh bien, si on s'est mis ça dans l'esprit, on va se réveiller quelques minutes avant même que le réveil ne sonne. Et en fait, c'est cette force que l'on doit utiliser aussi dans la méditation pour que les sessions de méditation durent, qu'elles soient qu'on puisse tenir cet objectif posé aussi bien dans la durée ou dans cette période. Donc, c'est ici que notre esprit, qui est tout à fait capable d'utiliser cette force, on doit l'utiliser. Et à ce moment-là, on doit définir de manière très précise la durée de la méditation. Et par exemple, si l'on parle de longue méditation, que ce soit une méditation d'une année ou d'un kalpa, eh bien, il est très important que cette période soit justement respectée, parce que sinon on peut ne pas arriver à sortir de la session de la méditation. Et donc cette force, elle doit être utilisée lorsque l'on planifie les sessions de méditation. И, так, не отклонюсь, и применяя памятование и осознанность, это я вставляю туда между и созерцайте. Да, применяя постоянно. То есть, когда мы созерцаем, мы решили что-то делать, периодически памятование проверяет. Не перерабатываем ли мы, это вот, как называются эти инспектора, которые из профсоюза приходят и проверяют, не работают ли у вас работники слишком много, не заставляете ли вы их делать что-то лишнее. Вот такая же штуковина у нас в уме должна пробегать в этом созерцании. Не перерабатываю ли я, не отклоняюсь от плана как бы. Опять же, он проверяет, не дорабатываю ли, может быть, я не выдаю план. И то, и другое он очень четко должен проверять. То есть, если не пере и не до. Да. А сознание, оно понимает, ага, я что-то делаю не то. А вот этот инспектор, он, излишки, ну-ка, штраф. Созерцайте и созерцайте, то есть ни больше, ни меньше того, что наметили, поддерживая внимательность и бдительность. Ну вот они, инспектора. Et donc, il faut que vous méditez ni plus ni moins que ce que vous avez décidé au départ, avec une attention et une concentration soutenue. Et ici, c'est un petit peu, donc vous méditez ni plus ni moins, et vous devez toujours avoir cette attention et cette concentration qui sont comme des inspecteurs qui viennent vérifier. Est-ce que vous n'en faites pas trop ? Est-ce que vous n'en faites pas assez? Et il faut vraiment rester dans ce qu'on a initialement prévu. Et surtout ne pas aller ni en faire trop, ni ne pas en faire assez. Почему важно придерживаться плана? Et alors pourquoi est-il important de respecter le plan que l'on a initialement prévu? Одну из причин можно описать в примере. Alors une raison, c'est l'exemple. Предположим, вы даете пример. Да. Je vais vous donner un exemple du pourquoi. Предположим, мы пострадали от какого-то очень сильного недуга.
и нам требуется долгое и интенсивное лечение. Врач назначает определенные дозы, определенное количество и последовательность процедур и лекарств. А если мы вдруг решим, что вот это лекарство нам нравится, мы его сейчас тройную дозу бахнем, потому что нам нравится. А вот эта процедура нам не нравится, мы ее вообще пропустим. А вместо нее лучше сделаем чего-то, что мы должны были сделать позже или раньше. То есть если мы будем вести себя таким образом, скорее всего, или врач откажется от нас, или мы просто окажемся сами в холодной комнате вперед ногами. Вот таким же образом и с нашим умом, если предписано совершать вот так, как бы определенные действия, определенное число раз и в определенной последовательности, желательно бы выполнять это именно в таком виде, а не следовать то воодушевлению, потому что вот мне нравится, я буду сидеть до морковкиного заговения. Либо же наоборот, мне уже надоело, хватит с меня и одного раза из 100. Я уже пробудился. И таким образом, это к прошлому абзацу относится. То есть, если мы будем вести себя таким образом, то это испортит благие занятия на всю жизнь. Et par exemple, si on souffre d'un mal profond et ou bien si on a besoin d'un long rétablissement pour pouvoir reprendre le dessus, et là on a un médecin qui nous a donné un traitement qui va être très long, qui doit être pris d'une certaine manière avec un grand nombre de médicaments, mais de nouveau avec un protocole extrêmement précis. Et si dans cet état on se dit « Ah tiens, ce médicament j'adore » et on commence à en prendre 3 fois plus que prévu, ou bien s'il y a une procédure qu'on doit suivre et puis celle-là on veut pas la faire parce qu'on n'aime pas ça, ou bien si on se dit tiens, en fait je vais prendre les médicaments que je dois prendre à la fin de l'année, je vais les prendre maintenant et qu'on chamboule tout, là il y a 2 solutions. Soit le médecin qui nous soigne, notre médecin traitant, va se dire je vais arrêter de le soigner puisqu'il ne veut pas suivre mes ordonnances, ou bien sinon peut-être va-t-on se retrouver dans une chambre froide, les pieds devant. Et là, c'est la même chose. Il faut que notre esprit, il suive les actions et ce qui a été décidé. C'est-à-dire qu'on ne doit pas tout à coup se dire non, je vais changer, je vais faire plus de fois, ou bien il faut que la continuité aussi soit respectée. Et il ne faut pas que tout à coup on se dise « Ah tiens, ça c'est super » et puis on fait 3 fois plus que ce qui avait été décidé, ou bien qu'on se dise « Ah ben non, là c'est bon, là j'en ai ras-le-bol, c'est fini, de toute façon j'ai atteint l'éveil, donc pas de problème ». Так, это было правило созерцания, относящееся ко всем практикам Ламрима. Donc là, c'était la partie qui traitait des règles générales de la pratique qui concernent toutes les parties du Lamrim. То есть это получается это как властность и педантичность необходимо развивать. То есть даже получилось 3, нужно подчинить этот ум, то есть стать единовластным хозяином, самодержцем всего ума, всеумным, и следовать плану, не следовать не плану, а следовать именно плану. Педантичный
Властолюб. Et donc ici, on doit en fait, il s'agit tout d'abord de contrôler, de devenir le grand chef, donc dans ces règles générales. Qu'est-ce qu'on doit faire? On doit devenir le grand chef de son esprit et on doit suivre précisément le plan que l'on a décidé. Donc avec on est quelque part, ouais, c'est ça, un côté un peu pédant parce qu'on veut devenir ce grand chef de cet esprit et puis on doit, et le fait d'être très pointilleux et en respectant très précisément le plan qu'on aura décidé au départ. Ну, конечно, все в хорошем смысле, без мании и фобий. Mais tout ça, il faut le faire sans aucune phobie, il faut le faire dans le bon sens. Так, следующее это уже правила практики данного раздела. Et maintenant, on a la partie suivante qui est intitulée « Les règles de la pratique de cette partie-ci ». Сначала обдумайте пользу верения, мысли о достижении состояния Будды и так далее, и вред невверения, то есть порождение страдания в этой и в будущей жизни и так далее. Et là, on reprend dans le texte, règles de la pratique de cette partie. Donc, commencez par réfléchir sur l'utilité de s'en remettre à un maître, de faire confiance à un maître, et sur le fait d'atteindre rapidement la bouddhéité, et sur la dangerosité de ne pas faire confiance, qui aboutira sur la continuation des souffrances dans cette vie et dans les vies suivantes, etc. А затем много раз обещайте себе: не допущу никаких мыслей о недостатках учителя. Учителям поэтому лучше выбирать учителями лучше выбирать какие-то действительно реализованные личности, наподобие его святейшества Далай-ламы, день воплощения которого мы сегодня празднуем. И в таком случае мы действительно, у нас не будет поводов для мысли о его недостатках. Et donc ici, ensuite, promettez à de nombreuses reprises, je ne me laisserai aller à aucune pensée sur les défauts du maître. Et donc, bien évidemment, c'est pour ça qu'il est tellement important de faire attention lorsqu'on choisit son maître. Et par exemple, il est bon de choisir un maître comme Sa Sainteté le Dalai-Lama, dont on fête la naissance aujourd'hui. Et c'est pour ça que les maîtres doivent être choisis avec une très grande attention. И много раз пообещав себе это, осваивайте размышления о нравственности, наверное, его способности концентрироваться, его концентрации, сосредоточения, подсознательно подразумевается, мудрости, учености и других замеченных вами его достоинствах до тех пор, пока не зародится самая искренняя вера. Et donc, on continue dans le texte. Ensuite, promettez à de nombreuses reprises, ça on a déjà lu, je ne me laisserai aller à aucune pensée sur les défauts du maître, et intégrer des réflexions sur son éthique, son samadhi, sa sagesse, son érudition, et sur d'autres qualités que vous avez remarquées, et ce jusqu'à ce que naisse en vous la foi la plus sincère. Donc ici, lorsqu'on parle du samadhi, on pense certainement à sa capacité de concentration et de méditation. Затем размышляйте согласно ранее приведенным цитатам из сутр о его доброте, выражающейся в том, что он вам помогает или будет помогать. Осваивайте это размышление, пока не зародится почтение к нему от всего сердца. Et réfléchissez ensuite en accord avec les citations des sutras donnés précédemment sur sa bonté,
sa bonté qui se révèle par le fait qu'il vous aide et vous aidera, et intégrer cette réflexion jusqu'au moment où le respect naîtra pour lui dans votre cœur. Так, ага. Это все у нас были правила практики. Теперь, каким образом следует завершить созерцание, завершить сессию? Donc là, on avait les règles de la pratique. Maintenant, on a comment terminer la pratique. В заключении сеанса связи с сильным чувством посвящайте накопленное благо временным, то есть тем благам, которые мы можем испытать еще до достижения пробуждения, и высшим целям, то есть тем благам, которые обретаются по достижении пробуждения. Посвящайте это, читая пожелания добрых деяний, то есть то, о чем мы уже несколько дней говорили, это пожелание Самадхадры. Пожелание из 70 строф, это Туджуба, по-моему, Асанга, что ли, написано было, или это Нагарджина, забыл, или какой-нибудь другой текст благопожелания, который называется Монлам. Donc, comment terminer maintenant la pratique, comment terminer la session de méditation? Donc, à la fin de la séance, avec un très fort sentiment, vous devez dédier tous les mérites accumulés à des objectifs qui soient temporaires ou plus élevés. Donc ici, les buts temporaires, c'est ceux qui sont atteints avant l'éveil, alors que ceux qui sont surélevés, ces buts, c'est ceux qui sont atteints lorsque l'éveil est atteint également. Et comment vous allez faire cette dédicace? Vous allez la faire en lisant soit la prière de Samantabhadra dont on a parlé ces dernières fois, ou bien sinon on a encore les dédicaces en 70 strophes, ou bien encore d'autres dédicaces comme par exemple le Monlam. Так, далее описание времени, когда следует созерцать. Тут у нас говорится, так созерцайте 4 раза. На заре, Турак, да? На рассвете, на заре, утром, читот после обеда, получается, днем, и срок, это вечером. Donc après, il nous dit que vous devez méditer 4 fois, le matin à l'aube, le matin très tôt, pendant la journée et le soir. Имеется в виду какой-то период до восхода. Donc on a une période avant le lever du soleil. Затем какой-то период после восхода до полудня. Après, on a une période après le lever du soleil et avant midi. Затем какой-то период после полудня, не в полдень само, а после полудня до заката. Après, on a une période qui va être entre le milieu de la journée et le coucher du soleil. И какой-то период после заката. Et une autre période après le coucher du soleil. Но такие правила подходят для Индии, где восходы и закаты происходят круглый год, происходит стабильно примерно в одно время.
Mais alors ça, ce sont des conseils qui sont appropriés pour des endroits où le lever et le coucher du soleil est toujours sensiblement à la même heure. В северных широтах, здесь и далее на север, тут летом это будет слишком рано, зимой будет слишком поздно на восхода. Et c'est vrai que par contre, dans des latitudes comme les nôtres ou voire plus élevées, c'est un petit peu plus compliqué parce que soit en été, eh ben, du coup ça va être trop tôt, et puis en hiver, ça nous amène beaucoup plus tard. Ну, то есть примерное время где-то подобрать. Alors en fait, может, иногда говорят, что вот есть 4 времени, которые разрушают самадхи. То есть это момент, когда происходит восход, то есть от того момента, как первый, как бы самый краешек солнца показался над горизонтом, до того, как солнце оторвется от горизонта, в это время, мол, происходит изменение в окружающей природе, и в это время это как бы влияет на так, что наши самадхи разрушаются. А также оно разрушается в тот момент, когда солнце находится в зените. Еще один такой момент происходит, когда солнце касается горизонта, и до того момента, пока солнце полностью не скроется за горизонтом. И четвертое, это когда вот, солнце находится, можно сказать, в надире, противоположно зениту. Это полночь. Ну, многие учителя просто не обращают внимания на эти 4 минуты. Происходят какие-то изменения в окружающей природе, это влияет немного на нас. Так что это мешает нашему сосредоточению. Возможно, в этом есть что-то, но такое ощущение, что в последнее время вокруг нас гораздо больше, более каких-то, больше других каких-то сил, превосходящих своими силами и интенсивностью явлений, которые мешают нашему сосредоточению. Уж лучше в это время сосредоточаться, чем вообще никогда. Сосредотачиваться. Да, потому что, вы говорили, тогда надо созерцать, в принципе, до этого момента. Между этими 4 моментами. Ага, вот так. В промежутках между 4. Et en fait, c'est vrai que ce que l'on dit, c'est que, par exemple, donc il faut méditer avant que le soleil ne sorte, hein, qu'il ne se lève. Et parce qu'on dit que les samadhis vont être détruits parce qu'il y a quelque chose qui se passe dans la nature. Si on médite, si on se concentre pendant cette période où il y a le soleil qui commence juste à sortir de l'horizon et jusqu'à ce qu'il soit entièrement au-dessus de la ligne de l'horizon. Donc cette période-là, la période lorsqu'il est au zénith, la période de coucher du soleil lorsqu'il commence à entrer, à se cacher derrière l'horizon jusqu'à ce qu'il disparaisse complètement, et la période quand il se trouve à l'opposé du zénith. Mais d'un autre côté, il y a, la Maternum dit, il y a d'autres phénomènes qui se passent en même temps, qui semblent être encore plus, nous affecter encore plus, que certainement il vaut mieux méditer, même si c'est à ces moments-là, que de ne pas méditer du tout. С другой стороны, может быть и хорошо, и при возможности как-то стараться соблюсти эти правила. Mais peut-être est-il quand même bien d'essayer, dans la mesure du possible, de respecter ces moments-là et d'essayer de méditer hors de ces moments du lever du soleil, coucher du soleil, quand on le voit disparaître ou apparaître par rapport à la ligne d'horizon. Мы сегодня говорили о педантичности, а я уже, может, 3 минуты лишних разговариваю. Donc aujourd'hui on a parlé du fait d'être pédant, puis moi, là j'ai parlé déjà 3 minutes de plus. Поэтому пока остановимся до следующей недели. Donc on va s'arrêter là. Нет, через неделю. Ну или через неделю. Да. Да. Donc on continue dans une semaine, puisque la semaine prochaine il y a la cérémonie pour le stupa.
다기 진짜 사비기 와디 텐더와 공라가 베더 키버를 지송로 선도에 대비니 고르노 사지 쇼 사시